Хочу поздравить с наступающей Новой Годы группу, фан-группу непосредственно Каха Официал. Желаю вам счастья, любви, удачи, фарту, масти. Хочу, чтобы в Новом Году у вас было много здоровья, много сил, много прибыли. Чтобы все невзгоды, что, которые были в прошлом Новом Году, в новом этом году их не было, этих невзгодов. Также желаю вам, чтобы у вас всегда было в семье тепло, ой, хорошо. Блядь, Каха мне руку оторвала, нахуй! Что случилось? Ай, блядь! Ты что, ебанутый? Ай, как блядь. Тебя оторвало? Блядь, в руке хотел взорвать, типа я крутой, братан! Да? Да, по-братски, как я сейчас рюмку буду поднимать? Я хуй его знаю, смотрю, у нас блатными сегодня благо вечер. У нас нет денег на бухло, братан, да. Ебать в рот! Ай, сука, где здесь? Ну, зайди, здесь душ будет через три моя года. Моя рука где-то там. Зайди, здесь душ будет через три года, по моей руке. А, вот моя рука, иди посмотри. Где? Вот она, братан, смотри. Охуеть, настоящий. Да? Ебать, да. У тебя что, бля, татуировка на пальце была? Дорогая братва, поздравляю вас с наступающим Новым годом. Этот год был нелегким, потому что был сучим, как собака. Но наступает не лучший год свинючий. Желаю вам не уподобиться этому животному и не дай Боже кому-то упасть в грязь. Не допускать поступков гадских, блядских, крысячих, мышачих, поросячих, свинячих. Ибо будете прирезаны, как последняя скотина нами. Поэтому в заключении хочу сказать, общак не обжирать, а пополнять. Чтобы копыта вас носили, как в лучших мерседесах. Впитать порошок принимать, но под хвост не давать. Чтобы ушки стояли на макушке, чтобы не сожрали их в пивнушке. Мира и благополучия, братва жиганючая. Куда ты хочешь? В Москву. Ня-ня-ня-ня-ня, Москва. Чё ты ноешь? Ты же сама, блядь, в Москву хотела. Я хочу к Басе. Кому? Когда меня не станет, я буду петь голосами моих детей. Чё, хотела в Москву, побывала в Москве? Да. Хотела увидеть Басту, увидела Басту? Да. Теперь поехали в Сочи, я с тёлками сфоткаюсь. Сфоткала? Да. Нормально получилось? Не знаю.